Всем хороший рыб. Вот мы с Даньком, а тут Данек просто вот такого вот гиганта поймал. Ну, кажется, что он маленький, на самом деле он вот. Грамм 400. И вот у нас еще... У нас еще была поклевка, вот моечка. Да, вот у Данька еще один окунь, и он только что клюнул. Вот он. Вот он, даже с крючка не снят. Вот весь улов. Вот наш весь улов. Тут большие есть. Может даже 2. Мелких котам отдаем. Вот, сейчас гляньте. Вот мы... вон вот он сидит. Вот он. Вот мы им отдаем. Ладно, всем удачи, всем пока. Всем пока.